Вы уверены, что ваша посуда действительно чистая? Белый налет – это не просто эстетический дефект. Это соль и остатки агрессивных пав, которые не смылись до конца. Капсулы от бренда Мылмыч работают иначе. Они растворяются за секунду даже в холодной воде, берегут фильтры вашей машины от накипи и полностью смываются с поверхности, оставляя после себя только свежесть и чистоту. Безопасно для семьи, идеально для техники, безупречно для тебя.